Ноябрь настойчиво в окна стучится, а в сером пространстве плывут облака. Вязью расплывчатой мерзнут частицы, и вновь торопливо, пускаясь в бега. Осенняя сырость играет в этюды, дожди обрастают изящной слюдой, рисуют ветра свои амплитуды, а месяц уходит с последней звездой. У осени поздней прощальный пробег. Она стала строгой и сухощавой. Печально, ведь скоро опустится снег. Свело ноябри с накидкой дырявой. На тучах серебряно стынут ветра, качаются в такт промерзлые ветки. А тут ноябри с тихим всплеском с утра бредут в сапогах, не в легких балетках.